Всем привет, ребята! Сегодня мы с вами будем делать... Ну, вы поняли, короче, что резать одежду и себе делать новую одежду. Ну, я очки забыла. Вот теперь сейчас все хорошо. Я хочу, знаете, сейчас... Ребят, короче, хочу вот, чтобы это вот, короче, отрезать. Ну, и хочу, да, короче, надевать, ну, вы поняли. С остальным я еще не придумала. Я хотела, знаете, что? Я, короче, хотела, ребят, вот эти рукава отрезать, но я потом подумала, что они на меня упадут. Ребят, а линейку я с собой взяла. Вы скажете, что это дурная? Да, это вот такая линейка, вы знаете. А чтобы ровно резать. Ну, я иногда как-то там, у меня руки и жопа растут, как-то так. И вот линейка специальная. Надеюсь, у тебя руки и жопа не растут. И так будет вторая часть. Это первая.